В нашей истории есть моменты, которые вы, наверное, себе и представить не могли. Возьмем, к примеру, Швейцарию. Все знают, где расположена Швейцария. Так ведь? Небольшая очаровательная страна, где жили мои деды, расположенная в горах между Италией и Германией. Швейцария. А вы знали, что мусульмане имели сильное присутствие в Швейцарии на протяжении 150 лет? Очень интересно. Спрашивается, как же они туда попали? Ответ – Кордовский халифат. Тот самый Кордовский халифат. Да, но что они потеряли в Швейцарии? Они были весьма продвинутыми. И как же они туда попали? Благодаря силам морского флота. Испания всегда славилась своим флотом. Как и Португалия всегда обладала преимуществом на море. В то время как испанские и португальские мусульмане господствовали в Атлантике и Средиземноморье. Они строили невероятные корабли. Спрашивается, для чего они строили такие невероятные корабли? Причиной всему были викинги. Викинги. А что вообще послужило появлению викингов на страницах истории? Мусульманская Испания и Португалия. А все потому, что мусульманская Испания и Португалия стали настолько обеспеченными, что они истощили все богатства Северной Европы. Подтверждением этому служат достоверные факты из истории экономики. Такие страны, как Дания, Норвегия, Швеция, Англия, Северная Германия и Голландия, они практически обеднели, поскольку торговля с ними прекратилась. Они потеряли прибыль, а торговцам нужна прибыль. Торговцев из Италии, Франции и прочих стран Север уже не привлекал, поскольку там не было ничего, кроме овечьей кожи, льна и древесины. В то время как в Испании и Португалии вам стоило лишь выплатить джизью, и вы оказывались под защитой государства, и вам тут же открывалось изобилие золота, серебра, шелка, апельсинов, лимонов, чего бы вы ни пожелали. Невероятно. На самом деле все так и было. И я говорю это, поскольку в университете Мичигана было написано множество диссертаций на эту тему. Я не знаю, жив ли один из историков, его звали Арон Гройц. Кто-нибудь знает, он еще жив? Профессор Арон Гройц был одним из моих соратников. Он как раз занимался этим направлением. Итак, викингам нужен был выход. Вы, наверное, все уже видели фильмы о викингах с некоторыми преувеличениями. Но викингам нужен был выход. И куда они попадали в первую очередь? В Лиссабон, в Португалии. Великий мусульманский город. Им удалось разорить его, поскольку Лиссабон не был защищен со стороны Атлантики. Просто потому, что со стороны Атлантики не было никаких врагов. Они опустошили Лиссабон и вывезли огромное количество разных товаров, взяв в плен женщин и детей. Далее они напали на Севилью. Все это были мусульманские города, мусульманские порты. И тогда халиф того времени, по имени Абдур-Рахман III, он как раз строил мечеть в Кордове и сказал: «Я больше и кирпича не подниму, пока не расправлюсь с этими огнепоклонниками». Он называл их огнепоклонниками, а также норманами, из нордических народов, нурман. Они и сами себя так называли, норманы. Он так и сказал: «Прекратить строительство мечети. Мы разберемся с этими людьми. Мы проучим этих негодяев. Никто не смеет нападать на наши города. Хотите вести с нами торговлю? Пожалуйста. Но такое отношение мы не потерпим. Мы проучим вас». Великий ученый маликитской школы в Кордове того времени, один из наших известных учителей, Ибн аль-Хадид, сказал: «Ты халиф». Он не сказал ему: «Продолжай сидеть, сложа руки». В те времена они не сидели, сложа руки. Но он сказал ему: «Ты можешь продолжать достраивать мечеть и параллельно решать вопрос с викингами».
после чего был объявлен джихад, и спустя 100 дней от викингов не осталось и мокрого места. Они понесли суровое наказание. Многие викинги тогда приняли ислам и поселились в Испании. Мне даже довелось посетить их города, как, например, Херес де ла Фронтера, который на арабском у нас принято называть Шереш. Он всегда считался городом скандинавских мусульман. Мы знаем и о викингах в Дании. Послы были специально отправлены в Данию, чтобы разузнать, кто такие викинги и как они воюют. У них на самом деле были очень быстрые корабли, которые они использовали для нападения. Спрашивается, почему они брали в плен большое количество женщин и детей? А все потому, что согласно исламскому праву, мы обязаны выкупить или обменять пленных. Всех детей и женщин, которые они увезли в Данию, их следовало вернуть. Перед послами стояла и эта задача. Мы заплатим золотом, но мы должны их вернуть. Верните наших детей и женщин. Одновременно они были командированы разузнать, кто же эти люди и как они ведут войну. В итоге им удалось выяснить, что у них есть не только военные корабли, как мы видим в фильмах, но и грузовые суда. Баржи, на которых они вывозили пленных женщин и детей, награбленное золото и серебро. Все это указывало на их уязвимость, поскольку баржи не могли передвигаться быстро. Им постоянно приходилось сопровождать баржи в море для охраны. И тогда был разработан план действий в отношении викингов. Мы построим быстроходные суда, и на носу своих кораблей мы установим орудия, которые назывались нафата, то есть нафталиновые пушки. Это пушки, которые использовали горючее масло. Они стреляли огненными ядрами и поджигали корабли. А на заднем плане мы расположим лучников, вооруженных луками и арбалетами. Если сравнить самурайские мечи, которые превосходны по своему качеству, то наши мечи были ничуть не хуже. У нас были превосходные стрелы. Мы были на высоте мастерства. Мы расположим лучников с таким количеством стрел, чтобы они могли вести непрерывный обстрел на протяжении недель. Мы применим мостки, чтобы взять корабли викингов на абордаж, не дав им просто уйти. Все это привело к тому, что в итоге с викингами был заключен мир, который продлился около 16 лет, до самой кончины короля. Многие викинги стали мусульманами. После кончины короля на престол вступил новый король, который отказался от договора своего предшественника и возобновил атаки на Лиссабон, Севилью и ряд портовых городов Испании и Португалии. В ответ были построены укрепления со сторожевыми башнями вдоль всего португальского берега. Они сохранились, вы можете сами проверить. Я бы и сам с радостью посетил эти места с вами. Похожие башни встречаются и вдоль испанской береговой линии, но особую роль они сыграли в обороне португальского берега. Башни были настолько близко расположены друг к другу, что они очень быстро могли передавать дымовые сигналы, световые сигналы, зеркальные. Существовала целая сигнальная система для передачи информации. Как только в поле зрения появлялся корабль викингов, тут же отправлялся сигнал, независимо от того, днем это было или ночью. И тут же для перехвата отправлялись морские силы. Для перехвата врага прямо в море. Нельзя было дать им высадиться на суше. Таким образом, викинги возобновили свои морские походы. В первой осаде Лиссабона участвовало около 50 кораблей. Во второй их уже было около 70. 70 кораблей с воинами-викингами. И мусульмане перехватили их прямо в море. Они сожгли половину их флотилии и захватили все их баржи. А уцелевшим удалось бежать. Тогда они вошли в Средиземноморье и взяли Марокко и другие регионы. Тогда и произошло одно из самых важных сражений в истории. Вы должны знать о нем еще со школы. Или вы не слышали? Самое важное сражение в истории человечества, и все корабли были переброшены в Майорку. Все острова Средиземноморья к тому времени уже были мусульманскими. Все острова Средиземноморья приняли ислам еще до Испании и Португалии. Майорка, Менорка
Ибица. Вы бывали на Ибице? А знаете, откуда произошло название Ивиса? От арабского Ябиса, то есть сухой остров. Ябиса, Ибиса. Далее они расположили флот на Майорке, а уже оттуда продвинулись до самой Швейцарии, по реке Рона. Очень интересно. Нам уже давно пора писать историю. Мы уже давали уроки в Детройте на тему африканских корней в Америке. О происхождении мусульманских африканцев в Америке и доисламских африканцев в Америке. Это никакие не сказки и не иллюзии. Это все исторические факты. Только вот почему-то об этом не упомянуто в наших учебниках по истории. Пора уже писать свои учебники по истории, биизнилляхи тааля.